похороны моего отца. Было так грустно. Вот как подумаю, так сразу плачу. А сейчас не могу. Мерзавец, как он мне врезал. Пустое дело. Надо ехать. Вы уж извините, но мне давно не было так смешно. Аж до слез. Представляете? Полный бак, можете ехать. Пошли, Пиньон. Возьму салфетки. Что это с ним? Он просто не в себе. Успокойтесь. Пошли, пошли. Он плачет? Да, плачет, разумеется, плачет. У него сын пропал, и вы не хотите ему помочь. Я вот тоже не хочу, чтобы у моей дочери были неприятности с полицией. Полиции мы ничего не скажем. Даю слово.